так вот проходит дымоход сквозь перекрытие. Здесь мы видим фольгированный утеплитель и окапничек. Вот он плотненько прикрывает верху. Вот фальш потолок, так называемый. Здесь получается тоже стоит окапничек верхний, который прижимает плотно, и окапничек нижний, который тоже прикрывает плотно. Все места проклеены, то есть как бы решеточка вот выходит, вот трубы выходят, ну, по факту вот так вот все. Вот кагла входит, вот прутья, труба. Здесь мы видим регулировочку. Ну вот, в принципе, вот так вот.